Покупал он красивый, да? Сейчас я снимку полностью. А говорят, что коты видят все черно-белое. Значит, не видят черно-белое. Различают. Правильно? Там, если бы не различали, они бы не видели. Çay ne oldu? Щечка. Ты видел, как я держала Угу. на языке? Güzel öyleyse. Мелисса, давай, продолжай. Мелисса. Черно-белая тоже играла, знаешь, да? Не, другой. Так сильно не надо. Потихоньку, рядом. Чтобы камера видела. Иногда выключай. Теперь два получится, давай. Черный тоже, чтобы видно. Черными тоже показывай. Не туда, только камера тут. Да. Сильно. Белым давай, на беленький. Камера сюда, пожалуйста.